Боже, милостив, буди мне грешному, создави мя, Господи, и помилуй мя. Без числа сореши, Господи, помилуй, и прости мя грешного. Достойно есть, яко воистину, блажите Тя, Богородице, присно блаженною и пренепорочною, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херовим и славнейшую воистину Серафим, без исления, Бога, Слова, родшую, сушую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веком. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божие, молитвы ради пречистая Твоей Матери, силою чеснаху и животворящего Христа, и святого ангела моего хранителя, и всех ради святых, помилуй и спаси меня грешного, яко благий человеку любец. За молитвы святых Отец наш, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всячески ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всячески ради. Боже, очисти меня грешного, яко николеже благосотвори пред Тобою, но избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя. Да не осужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царю небесные, утешителю души истинные, и же везде сые и ся, исполняя сокровища благие, и жизни подателю приди и селися вне, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже душа наша. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святые, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приедет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. От сна восстав, благодарю Тя, Всесвятая Троица, яко многие ради благости и долготерпения не прогневася на мя грешного, и ленивого раба Твоего, и не погубил еси меня со беззаконием моими, но человеколюбствован, и в нечаянии лежаше воздвижи мя. Утренневате и славословите державу Твою непобедимую,
І нині, владико Боже, пресвятиє, просвети очи сердца моего, и отверзи мне усне поучатися словесем Твоем, и разуметь заповеди Твоя, и творить волю Твою, и петь Тя во исповедание сердечным, воспевать же и славить пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веком. Аминь. Придите, поклонимся Цареве, нашему Богу. Придите, поклонимся Христу, Цареве и Богу нашему. Придите, поклонимся и припадем к самому Господу Иисусу Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омей меня от беззакония моего, и от греха моего очисти меня, яко беззаконие мое, знаю, и грех мой предо мною есть вино. Тебе единому сореших, и лукавые пред Тобою сотворен, якода оправдишься в слове всех своих, и поведешь внегда судите. Себо беззаконие зачат есем, и во гресе родимя мати моя. Себо истину возлюбил есем, безвестная и тайная премудрости Твоя явил мя есем. Окропише мя и сопом, и очищуся, омейше мя и паче снега, уболюся. Слуху моему даси радость и веселье, возрадуется кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижде во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отверзи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святого не отими от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом владычным утверди меня. Научу беззаконное путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мои отверзиши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко ошибе восхотел жертвы, дал бы хубо, все сожжение не благоволишен. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушено и смирено, Бог не уничижен. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволишь жертву правды, возношение и все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Творца. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рождена, а не сотворена, единосущно Отцу им же себыша, нас ради человек и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята, и Марии Девы вочеловечася, распятого за не при Понтистем Пилате, страдавша и погребена, и воскресшего в третий день по Писанию, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки рядушего со славою,
Судите живым и мертвым Его же царствию нет конца. И в Духа Святого Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо глаголошего пророки, и воедино святую, соборную и апостольскую церковь, исповедо едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвым и жизни будущего века. Аминь. Богородица Дева, радуйся, обрадованная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословена плод чрева твоего, яко родила еси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Ослаби, отстави, отпусти, Боже, сорешение моя, вольная и невольная, я же в слове и в деле, и я же в ведении и неведении, я же в уме и в помышлении, я же в одни и в новше всеми прости, яко благий человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас, прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благо сотвори братья и всем сродникам нашим, и же уединившимся, даруй емся, яже во спасение, прощение и живот вечный, болезни сущие посети, и целе темница суши свободе, по водам плавающим правитель будем, и еже путешествующим исправи и поспешим. Помяни, Господи, плененные братью нашу, единоверные православные веры, и избави их всякого злого обстояния. Помилуй, Господи, давши нам милостыню, и заповедавши нам недостойным молитесь о ней, прости их и помилуй. Помилуй, Господи, труждающийся и служащий нам, милующих и питающий нас, и даруй им всяяже ко спасению, прощение и живот вечный. Помяни, Господи, прежде отшедшие отцы и братью нашу, и вселие едеже пресыщает свет лица Твоего. Помяни, Господи, и нашу худость, и убожество, и просвети наш ум светом разума, святого Евангелия Твоего, и настави нас на стезю заповеди Твои, молитвами пречистые Ти Матери и все святых Твоих. Аминь. И яднейшие и насытятся, и восхвалят Господа, взыскающие же Его, жива будут сердца их век века. Бесте чрево Твое святая трапеза, и муше небесного хлеба Христа, от Него же всяк яды не умирает, яко же рече всяческий Богородице питатель. Честнейший Херовим и славнейший воистину Серафим, без исления Богослова, родившую сущую Богородицу Тебя величаем. Возвеселил меня еси, Господи, в твари Твоей, и в деле руку Твоею возрадуйся. Знаменася на нас свет лица Твоего, Господи, да еси веселье сердце мое, от плода пшеницы вина и елею своего умножишься. В мире в купе усно и почию, яко Ты, Господи, единого, на упование селил меня еси. Да воскреснет Бог, и разъедутся врази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут,
яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящий Бога, и знаменающийся крестным знамением, и да возвеселимся, рекуше, радуйся, кресе Господен, прохоняя беси силою на тебе, пропятого Господа нашего Иисуса Христа, во одешедшего и поправшего силу дьяволю, и давшу нам крест свой честные на прогнание всякого сопостата, о пречестные и животворящие кресте Господен, помогай мне с Пресвятою Госпожею Богородицею и со всеми святыми небесными силами, всегда и ныне и присно и во веки веков. Аминь.